Тольятти есть памятник трем погибшим старопольчанам в Великой Отечественной войне. Он установлен на площади Свободы. Есть мемориал в честь 40-летия победы Великой Отечественной. Но нет памятника всем погибшим старопольчанам. А между тем в селах порой устанавливают очень хорошие памятники погибшим односельчанам. Иногда просто шедевры, произведения искусства. Памятник в селе Ташла. Это памятник в селе Большая Рязань. А это село Нижнее Санчелеево. Сквер в поселке Дивный. Справа список погибших односельчан, слева сам памятник. Неплохо было бы сделать и в Тольятти интересный, хороший памятник погибшим старопольчанам.